Здравствуйте, и снова в эфире с вами Эльза Кошелькова. Здрасте. Здравствуйте, и снова... Так, ты ржачный, реально. Давайте еще раз. Вы много курите. Да нифига подобного. Скажи, типа, я люблю музыку, читаю рэп, рассказываю сказки. Какие сказки? Ну, я рассказываю стихи и анекдоты. Понял, так вот, типа, Ага. покашляю. Только по-другому. Ага, все, давай, мам. Здравствуйте, сегодня с нами в эфире Эльза Кошелькова. Здрасте. Сегодня наших радиослушателей волнуют такие вопросы. Да-да, я на все отвечу. Итак, первый вопрос у нас такой. Вы любите музыку? Да, я читаю рэп, я рассказываю стихи и анекдоты. Второй вопрос. А вы можете прочитать нам свой рэп? Да. Йоу, я Эльза крутая, я Эльза блатная. Я круче всех, у меня же успех. Ха-ха. Да, детка. Итак, третий вопрос. А расскажите нам что-то о себе. Я люблю доедать тортики после других. И сама люблю тортики. Клубничные. Четвертый вопрос. А вы знаете скороговорку? Да. Жили-были три китайца, я, кексендра, какой-нибудь. Жили-были три китайки, цыпа-цыпа-дрыпа-цыпа-дрыпа-лим по Вот они переженились, як на цепи, яксендрак на цепи, дрыпи, яксендрак на какой-нибудь, цыпа-дрыпа-лим по Вот так. Скажите нам, пожалуйста, а сколько времени вы потратили, чтобы выучить эту скороговорку? 5 минут. Всего-то. А какой у вас любимый цвет? Красный. А есть ли у вас дома животные? Да. Кошак, попугай, рыбки и улитки. А сейчас с нами была в эфире Эльза Кошелькова. До новых встреч!